Надоело, что дешевый пылесос задыхается от щебня и цемента? Выкинь его раз и навсегда. Знакомьтесь, ADS 328H – это абсолютный лидер продаж среди промышленных пылесосов. Мощность под 3 киловатта, бак 55 литров стали, самоочистка фильтра. Всасывает даже масло и гвозди. Забудь про простое на уборку. Только цифры, 450 кубов воздуха в час. Хватит терять деньги. Закажи ADS 328H прямо сейчас, получи надежность, проверенную заводом.